Клуб. Сегодня мы будем делать моего младшего племянника. Я ведь уже делал такие видео. Одну, как я снимал маму. Как я делал маму. А теперь будет племянник. Почему не сделать вам? Явно понравилось. Я думаю, получится очень классно и бомбически. Ну что, приступаем? Мы уже в редакторе. Сегодня мы будем делать моего племянника. Конечно же, делаем его низеньким, но не настолько. Нет, это сильно низко. Так. А теперь выступаем к волосам. Его волосы будет очень сложно сделать. Он все же не девочка, а мальчик. Но с ушками его делать это уже как-то странно. Короче, выберу, покажу. И вот такие волосы я ему выбрала. Так, теперь выбираем глаза. Выбрать, в принципе, несложно. Я чаще всего использую вот эти глаза и вот эти для мальчиков. В принципе, я буду такие глаза везде использовать. Так, выбираем бровки. Ему обычные такие вот маленькие бровушки. Так. Обводку немного потемнее. Бровки побольше. Немного поуже. Цвет глазок. Ой, извините, это кошка встала. Так. Сделаем такой цвет, только так. Да, он голубоглазый. Ему так повезло. Так. Делаем точно такие же зрачки. Нос. Вы сами знаете, какой он будет. Посмотрим, что же это будет. Это совсем жестко прям. Пускай будет вот такой вот носик. Выбираем одежду. Для него, в принципе, одежда будет несложно выбрать. Даже не знаю. Наверное, вот так вот. Короче, я переодену его и вам все покажу. Не хочется затягивать видео. Вот так его сделаешь, добавила ему игрушку. Но жалко, что нет игрушек Хаги-Ваги. Я бы ему точно добавила. Сделаем ее побольше. Вот так вот. Если хотите тоже взять, вот это все, что тут есть, я выбирала. Вот цвета. Здесь я ничего не выбрала. И здесь тоже. Надо выбрать. Так. Давайте мы такую сильненькую шапочку наденем. Вот так вот пусть будет. Как сильно. Вот так вот. Мне кажется, даже нравится. Мне даже очень нравится. Нет, куртку не надо. Вот такой у меня племянник получился. Вот
Такой вот у меня получился племянничек. Всем пока-пока.